Шиномонтажный станок для грузовых автомобилей и спецтехники Норберг модели 46 ТРК-42. Новинка в ассортименте шиномонтажных станков, позволяющая обслуживать колеса тяжелой техники, начиная от шин низкоравных прицепов грузовиков и заканчивая сельхоз и спецтехникой. С посадочным диаметром шин от 14 до 42 дюймов, максимальным диаметром 2300 мм и максимальным весом 1600 кг. Рабочая головка в вертикальном положении управляется с пульта. Движение по горизонтали рабочей головки также управляется с пульта. В станке применена гидравлика крупнейшего немецкого производителя. Две скорости вращения электродвигателя значительно сокращают время на смену шин. Инструментальная консоль оснащена цилиндрами фиксации на каретке и отдельным приводом для смены рабочей стороны. Усиленная конструкция держателя инструмента. Монтажные приспособления из легированной стали. Надежная фиксация колеса осуществляется 4 зажимными кулачками. Сам пульт управления находится на балке. Максимальная ширина колеса 1050 мм или 41 дюйм. Опционально возможно приобрести станку комплект зажимов для увеличения максимального диаметра диска до 56 градусов. Детали станка изготовлены из кованой, закаленной стали, предназначены для высоких нагрузок.